правоохранителями харьковщины было раскрыто заказное убийство преступление было совершено в середине этого года от рук киллера погиб харьковский таксист заказчиком оказался житель иностранного государства раскрытие данного преступления стало возможным благодаря эффективному взаимодействию всех правоохранительных структур области следственных органов оперативных подразделений полиции и областной прокуратуры Теперь несколько слов о самом преступлении. 1 июля текущего года в московский отдел полиции обратилась женщина с заявлением о том, что ее сын несколько дней назад уехал на работу и не вернулся домой. Мужчина подрабатывал частными извозом и трое суток не выходил на связь. В тот же день в селе Кулиничи лесополосы был обнаружен автомобиль ВАЗ-2106, принадлежащей пропавшему мужчине. Примерно в 200 метрах от автомобиля было обнаружено тело мужчины с явными признаками насильственной смерти. На основании собранных при проведении следственных действий оперативно-розыскных мероприятий доказательств подозрения в совершении данного преступления было объявлено 22-летнему безработному жителю Харькова. Следователи квалифицировали его действия по статье 115 Уголовного кодекса Украины «Умышленное убийство из корыжных побуждений». В этот же день в отношении преступников Рунзенским районным судом было избрано мера пресечения в виде содержания под стражей. В рамках расследования преступления правоохранителями была изучена личность подозреваемого, а также потерпевшего, мотивы совершенного преступления, материалы уголовное производство. Установлено, что подозреваемый был знаком с гражданином иностранного государства, проживавшего в Харькове, а потерпевший регулярно подвозил его на такси. В 2013 году между женой иностранца и таксистом возникли интимные отношения. Об этом стало известно мужу, и он стал требовать от женщины их прекратить. При этом угрожал физической расправой как своей жене, так и потерпевшему. В 2015 году жена иностранца сообщила ему о желании развестись. Иностранец понимает, что часть имущества, оформленного на жену после развода, перейдет к ней. Чтобы этого не допустить, иностранец решил устранить соперника и нанял для этого 22-летнего исполнителя, пообещав ему плату в размере 5000 долларов США. Было собрано достаточно доказательств, подтверждающих вину иностранного гражданина. Во время досудебного расследования был проведен ряд следственных действий. Во время обысков по месту жительства обоих подозреваемых были обнаружены вещественные доказательства. Кроме того, установлен свидетель, которому один из подозреваемых предлагал принять участие в совершении преступления. Однако свидетель отказался. 9 декабря иностранному гражданину было сообщено о подозрении в совершении преступления. Заказ и пособничество в совершении умышленного убийства на заказ. В этом же день в отношении иностранного гражданина Киевским районным судом было избрано мера пресечения в виде содержания под стражей.